Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Николай Павлович, расскажите, пожалуйста, немного о себе. Когда и где вы родились? Так, начинаю. Родился в 1924 году, 17 декабря, деревня Помряскина, Стерлитамакский район. Сколько вам лет было, когда началась война? Вы помните тот день? Можете рассказать о нем? Значит, началась война в 1941 году, 22 июня в 4 часа. Значит, моего отца прям сразу на этот день забрали в 1941 году. Мне было 16 лет. Остался уже хозяином в доме. Мать и 3 сестры у меня, младше меня были. В 1942 году меня забрали в армию. Подучили меня в тотских лагерях, как винтовку, как ее разобрать, как собрать, как стрелять. Вот. Нас учили. На стрельбище ходили, стреляли, гранат бросали. Где вы воевали и в каком звании? В каких военных операциях вы участвовали? В 1941 году нас помыли в бане, обдирали все новенькое, и все новое делали. Вот. И отправили нас в Уфу. В Уфе нас сделали маршевую роту. А там были старые да малые. Если мне было 17 лет, а дяде было 55 лет. В общем, маршевую роту сделали. Вот. И отправили нас под Сталинград. Вот, под Сталинград. Но мы тут не доехали, станция Елшанка. Наши эшелоны разбомбили. Нас высадили. Натя Павлович этого гонит уже, когда он сдал армию свою. Павлович, немецкий. Вот. Значит, все. Их прогнали, все это, провели. Нам подъем, и мы пешком 12 километров пришли в Сталинград. Он весь горит пылом, весь разбитый. Ну, нас выстроили, человек 15, нас 17 лет, молодых, как я вот, в сторону. И сказали, поедем в Сальск. Город такой Сальск там есть, я освобожденный был уже. Уже туда. Нам объявили, будем вас обучать связи. Обучили на связи. Вот. Тут уже все, как говорится, будете связывать командиров, маршалов, все такое, понимаете. Ну, короче говоря, я уже все, дают задание, мы там одного командира, второго командира свяжем, они разговаривают тоже, не знаю. Нам дают пакеты, мы им пакеты даем. Вот. Ну, короче говоря, я освобождал Россию, деревня, города, кругом. Какое у вас самое яркое впечатление о войне? Какой случай вам особенно запомнился? Значит, я шел по Западу. Освободили Венгрию. Освободили Чехословакию, раньше называлась, или как Словакия, Чехия, Румыния.
Молдавия, Болгария, вот это вот. Потом перебросили нас на Украину, на западную. Вот. Тут же с Украины в Белоруссию. В Беларуси меня легко ранило. Вот. Даже есть у меня письмо от Лукашенко. Вот, и наградил медалью меня Лукашенко. Вы были дважды ранены. Пожалуйста, расскажите про эти ранения. Вы лежали в госпитале? В Белоруссии налетели, самолет налетел, бомбит. Вот. Я как лежал на спине, ну и протянул. Осколочное ранение у меня, осколочные. Вот. И, конечно, не тяжело, не ходишь, там здорово. Вот. Я попал в полевой госпиталь. Значит, вагоны, там 10-15 вагонов, бронированный, поезд бронированный, вот, с красными крестами все. Вот. Ну, там меня подлечили 1,5 месяца, и опять в строй. Вот. Значит, из Белоруссии я попал в Польшу. С Польши в Германию. Когда мы переходили границу, нам командир сказал, от населения ничего не пить, не есть, только с кухни фронтовой. Не общаться, понимаешь, с гражданским населением. Ну, там говорить, ну, вот это немцы, старики немецкие, ну, старые люди. Вы говорите, очень добрые вы солдатики. А нам ведь говорит, что вы бьете тут, громите, все такое. Нет, нам стали правильно. Не бомбить, не громить, ничего. Вот. В смысле, если познакомился там с немкой, это военный трибунал. Вот. Короче говоря, они нас, немцы, встретили дружелюбно. Прошел им много городов немецких. Река Одер. И город называется Одер. Вот. Там Штейнау, Здарау, Благау. Вот, не перечесть. И в смысле уже тут дошли мы, я уже говорил, под Берлином были. Связал я аккурат Жукова и Рокоссовского. Это дело было 5 мая, по-моему, да, 5 мая. Короче говоря, тут пошла канонада на Берлин. Теперь же 5, 6, 7, 8, а 9 только он капитулировался. Вот здесь у меня был последний уже раунд. А рупор все объявлял. Война кончалась, Германия капитулировалась все. Победа, тут все. Вот. Вот это была победа. Я под Берлином был. Победа. Ну, правда, тут что же, по 100 грамм, фронтовая чарка. Фронтовая чарка бы нас тут варили. И песни пели, и плясали, и танцевали, и все на свете. Все молодые мы были. С нами тоже девчонки были, санитарки. Как говорится, войной под Берлином все это. Кончалась война, капитулировал все. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.